Коронавирус один не ходит, по крайней мере по просторам Российской Федерации. В то время как правительства цивилизованных стран решают, как помочь своим народам выжить в этой непростой ситуации, российская власть продолжает свою имперскую политику по устрашению, запугиванию, по уничтожению коренных народов Российской Федерации. Мы читаем о запрещении общественной организации «Башкорт» в Башкортостане. Мы читаем о вызовах в прокуратуру татарской писательницы Фаузии Байрамовой. Мы читаем об укрупнении субъектов Федерации. Речь идет о Ненецком автономном округе, о Республике Коми и Архангельской области. Под этим укрупнением скрыто уничтожение народов, потому что никто не говорит, а как будут сохраняться традиции, культура, языки этих народов. При этом власть использует старый имперский метод «разделяй и властвуй», но для реализации этих методов используют приемы абсолютно КГБшные. Мордовский чиновник пишет донос в прокуратуру, и прокуратура начинает интересоваться деятельностью общественной организации Республики Коми, которая называется «Защитим себя». Это молодые, в общем-то, ребята, которые еще не разуверились в справедливости, которые хотят что-то делать, надеются на лучшее, которые не безразличны. И вот в их судьбы может вмешаться прокуратура и может реально поломать жизни, потому что попасть в поле зрения прокуратуры в России не очень хорошее дело. Донос этот написал мэр города Саранска Петр Тултаев. Сам он мокша, и кроме того, что он мэр города Саранска, он еще председатель Ассоциации финно-угорских народов России. Петр Николаевич, ну подло это и мерзко. Ну, не царское это дело, не дело председателя или мэра города писать доносы. Почему я говорю доносы? Потому что это не было какое-то публичное ваше заявление. Прокуратура скрывает, что там написано в этом доносе. Вы сами отказываетесь комментировать это, и выглядит это просто отвратительно. Я боюсь, что вы можете оказаться просто, с вами не будут здороваться, Петр Николаевич. Я напомню вам, такой случай уже был. 2012 год, когда вы сделали все, чтобы эрзянская делегация не поехала в Шаафок на 6-й Всемирный конгресс финно-угорских народов. Я помню, как тогда Инязор Пергуш распорядился, чтобы мы с Сарюш Вижаем поехали туда и донесли до конгресса свою позицию эрзянскую. И мы это сделали. Гостиница «Азур», «Шаафок», «Утро». И вот заходит мордовская делегация, и вы впереди такой лучезарный, распахнутыми объятиями, с протянутой рукой. Я тогда не подал вам руки, потому что вы сделали все, чтобы я туда не попал, и я вам ее не подал. Но там не было ничего личного по отношению к вам. Я не подал руку чиновнику, который откровенно вредил эрзянскому народу. В этом случае вы повели себя как человек, нечестно и недостойно. Я хочу сказать, что, и это я хочу сказать всем чиновникам, силовикам, работникам прокуратуры, судьям, что тезис про то, что так будет вечно, он неправильный. Так не будет продолжаться. Наши народы, а вы представители тоже наших народов, наши народы пережили ханов, князей, царей, там, большевиков, генеральных секретарей, каких-то непонятных демократов. Сейчас не знаю, как назвать власть российскую, но мы переживем и ее. И придут времена, и вас спросят, а почему вы так поступали? Я прошу вас определиться потому что в первую очередь, я так считаю, ты Эрзя или Мокша, Удмурт или Калмык, или Коми или Мари, а уже потом чиновник, прокурор, росгвардеец и прочее, прочее. Нужно определяться, потому что вот есть у Гарри Губермана такие неплохие слова, я их немного переиначу, потому что, чтобы произнести на камеру. Нельзя одним и тем же местом сидеть во встречных поездах, а поезда наши идут в разную сторону. Поэтому определяйтесь, чтобы вашим внукам не было стыдно за вас, чтобы вам лет через 5-10 не было стыдно просто выйти на улицу, и не было страшно выйти на улицу. Но в этой ситуации есть и хорошее. Хорошее то, что я вот думаю, что лет через 20 мало кто вспомнит, кто был мэром Саранска в наше время. Но зато все будут помнить, что не нашлось ни в Республике Коми, ни в Республике Мордовия ни одного стукача, который посмел бы написать донос на молодых
красивых, современных ребят. И этим стукачом был назначен Петр Николаевич Тултаев, мэр города Саранска.